Повесть «Песни ветра». Часть 4. Все обитатели таежного острова Патмос с нетерпением ожидали возвращения из большого мира 4 молодых друзей. Но Федя с Никитой, которым удалось скрыться от полицейского патруля, не скоро возвратились на Патмос. Ехать по реке боялись, а объезжать было очень далеко. А когда вернулись, и Поленька узнала, что произошло с ее братом, то на островке перестали звучать ее песни. Но сама она не переставала прислушиваться к песням ветра, и в них теперь для нее звучала тема печали и нотки безнадежности. В это время у Андрея усиливался жар, ему становилось все хуже. А Степан мало чем мог помочь своему другу. Утром, перед тем, как прозвучала команда строиться, Степан помолился за Андрея, сжал на прощание его руку, но тот ни на что не реагировал. И Степан с печалью подумал: это конец. На утреннем построении сделали перекличку. Вернее, это был просто пересчет. 1, 2, 3, 50-й. Но отклика не последовало. «Повторить!» – злобно крикнул унтер-офицер, но и в этот раз после 49-го никто так и не откликнулся. Разъяренный офицер срывающимся голосом закричал: «Где 50-й?» «Он болен, ваше благородие», – ответил Дневальный. 50-м был Андрей. Прозвучала команда «Марш!», и Андрей остался один в казарме. А неумолимые крики команды гнали Степана вперед в числе других. В Ухте новобранцев посадили в вагон и повезли на запад. Двери теплушек были закрыты на засов, на окнах железные решетки. Было непонятно, кого же везут – защитников Отечества или арестантов. Да хоть так, хоть эдак назови, ошибки не будет. Регулярная армия деградировала, солдаты дезертировали, самодержавие было в агонии. На одной из станций крепко подвыпивший стрелочник выкрикнул: «Что, Отечество едете спасать? А то, что царь-батюшка от престола отрекся, про то вы не слыхали?» Затем последовала его долгая тирада из непечатных слов. С недоумением и тоской сжал Степан пальцами железную решетку на окне. Что же это получается? Верные присяге офицеры продолжали исполнять приказ уже несуществующего самодержца российского. Через несколько дней новобранцы оказались на линии фронта, и сразу же рота попала под обстрел. Необученные, плохо вооруженные воины в сущности были живыми мишенями, не более того. Снаряды рвались с педантичной точностью, почти через равные промежутки времени. «Зачем убивать людей, если...» – начал размышлять Степан, но не успел мысленно закончить фразу. На том месте, где только что было расположение пехотного взвода, в воздух взлетел столб огня и комьев земли. А в это время Андрей в пустой казарме метался от внутреннего жара. Охранник, обходя помещение, увидел его на нарах, но взять его в свой дом побоялся. А вдруг у него тиф? Тифозных старались обходить за версту. Но в этом охраннике, к счастью, еще не умерла совесть, а род его деятельности не успел убить в нем человечность. Он обеспечил неизвестному ему солдату необходимый уход. Лекарств у него, конечно, не было, но Бог не нуждается в лекарствах. Он имеет власть помогать и без них. Постепенно Андрей стал выздоравливать. Новобранцев больше не приводили. В казарме было тихо и безлюдно.
Наступило лето. Андрей сдружился с семьей охранника, много говорил с ними о спасении души и о вечности, и эти люди не остались равнодушными. Божья благодать коснулась и их душ. Андрей окреп и был, кажется, способен дойти пешком даже до края земли. Однажды охранник, запинаясь и смущаясь, сказал ему: «Понимаешь, не могу больше оставлять тебя здесь. Не ровен час патруль нагрянет. Что делать будем? Я думаю, тебе нужно уходить, брат. Спасибо, Андрей, за все. Большое спасибо». И на другой день Андрей ушел. На его плече висела увесистая котомка с хлебом, салом и прочими припасами. Отдельно покровитель вручил ему небольшой пакет. «Бери, это я тебе в полицейском участке паспорт выправил». Уж чего-чего, а паспорта у Андрея в жизни никогда не было. Распрощалась семья охранника с Андреем, как с родным сыном. Ведь теперь и они познали любовь Иисуса Христа. Шел он быстро, с благодарностью вспоминая своего благодетеля. Старался мысленно привыкнуть к своему новому имени, которое теперь значилось в паспорте. Данила Разин. Ну что ж, Разин так Разин. Но постоянно носить фамилию известного бунтовщика Андрею все-таки не хотелось. Уже много дней он был в пути, шел на юг, к людям, хоть уже и не было у него прежнего горячего желания жить в большом мире, ведь на себе испытал, что это такое. Но обратного пути будто бы и не было. Установилось летнее тепло, пели жаворонки. Вся природа, пережившая зиму, жила полной жизнью. И в каждом зеленом листочке на дереве, каждой капелькой росы, каждой волной ручья она славила своего Творца. Сердце Андрея тоже было переполнено благодарностью. Он пел. Да, он пел всем сердцем, потому что был благодарен Господу за спасение души, за возвращенное здоровье, за силу и за прекрасный мир, который окружал его. Кругом чистота, свет и радость, точно так же, как и в его обновленной душе. Уже много дней он в пути и как будто соединен с окружающим его миром. Ну что это? Птичьи хоры вдруг оборвал резкий свист. Андрей остановился. Что бы это могло быть? А потом засмеялся. Да это же паровоз! Андрей не слышал этих звуков с самого детства. Они тогда жили недалеко от железной дороги, и свист паровоза был для него и будильником, и колыбельной песней. Он пошел быстрее. Скоро впереди заблестели рельсы. Блестящей змейкой уходили они вдаль и терялись в тайге. Андрей остановился под раскидистой сосной, вспоминая детство. Мама, отец, его родная сестренка Поленька, брат Петя. Вспоминал о том, как он приходил в себя, а потом отошел в вечность. Его память перелистывала страницы прошлого. Но сейчас ему нужно было идти дальше. Знакомо задрожала земля, вдали опять показался паровоз. Поезд покачивался и гремел. Из окон вагонов высовывались люди, молодые и веселые. Они что-то выкрикивали и размахивали руками. Андрей пошел вдоль полотна. Если здесь проложены рельсы и по ним идут поезда, то значит где-то есть и станция. Спешить ему некуда. От возможной скорой встречи с большим миром ему было немного не по себе. Очень захотелось увидеть родной Патмос, друзей, Прохора и Поленьку, его вторую сестренку. Но ведь он сам выбрал направление. И почему его так влек большой мир? Наверное, можно было и на север пойти. Тем более, что у него есть паспорт. Андрей шел вдоль железнодорожного полотна.
Поезда проходили редко, и все они шли на запад. Увидев издали очередную грохочущую змею из вагонов, он уходил в сторону от насыпи. Но вот вдали Андрей увидел станцию. Там по путям деловито сновали маневровые паровозы. Грохот, свистки, гудки. Что там происходит? Невольно он ускорил шаг и вдруг оказался в гуще людей. В основном это были люди молодые, явно подвыпившие, бесшабашные. Таким, как говорится, и море по колено. Толпа быстро увлекла его, и он уже не мог из нее выбраться. Все бежали в одну сторону и с восторгом кричали: «Вперед, на баррикады! Долой буржуев! Смерть супостатам! Даешь свободу, равенство, братство!» и много чего еще. После тишины, окружавшей его уже много дней, Андрей был попросту оглушен и потерял всякую способность сопротивляться или хотя бы выбраться из одичавшей толпы. Люди в экстазе размахивали шашками. Кто-то поверх голов своих товарищей прицеливался из винтовки. В чьих-то руках блестели штыки. Вот так выглядела революция. Продолжались крики «Долой! Даешь!», хлопали выстрелы. Улицы перегорожены баррикадами, то есть нагромождением чего угодно – мебели, саней, телег, сваленных деревьев. Наверх этих самых баррикад с красным знаменем в руках и с хриплыми выкриками «Даешь!» взобрался явно выпивший лишний человек. Его лицо, перекошенное от крика, было почти таким же красным, как и полотнище на древке. Люди вокруг падали один за другим, а по их телам, не разбираясь, пробегала озверевшая толпа. Андрей рванулся в сторону. Он понял, что и его самого толпа сейчас вынесет на баррикаду. Но кто-то рядом закричал: «Не уйдешь, дезертир! Нет, не убежишь!» Его обожгло чем-то горячим. Он сделал отчаянную попытку уйти, и вдруг толпа перестала напирать. Андрей получил свободу, отбежал в сторону, но около какого-то забора упал и лежал не в силах подняться. На баррикадах наступила тишина. Всплеск неповиновения на некоторое время был подавлен. Через несколько часов на Андрея наткнулся патруль. Нашли его паспорт, посмотрели, где и с какой целью он выдан. Поняли, что его обладатель, вероятно, не имеет отношения к бунтовщикам, и сдали Андрея в лазарет. Он потерял много крови. Но хирург, осмотрев его, сказал, что ничего особенно страшного не произошло, выживет. А потом пусть полиция выясняет, как и почему он оказался в толпе бунтовщиков. В лазарете пациентами были почти сплошь раненые фронтовики. По проходу между койками шел один из них. Это был Степан. Останавливаясь то у одной, то у другой койки, он перекидывался словом другим с лежачими. Остановился Степан и возле новенького. Тот не приходил в сознание. Фронтовик, опираясь на свой костыль, внимательно его разглядывал. Если бы это было возможно, Степан стал бы утверждать, что перед ним лежит его друг Андрей. Но ведь этого не может быть. Он же оставил его умирающим. На столике лежал паспорт. Написано «Данила Разин». Но лицо было Андрея Замятина. Странно. А как было бы хорошо встретить здесь своего друга. Рассказать ему о своей короткой фронтовой жизни. Рассказать про тот первый и единственный бой. Да, впрочем, разве это был бой? Всего лишь один обстрел. По недомыслию офицерского состава взвод новобранцев оставили на простреливаемые точки. Большая часть их там и осталась. А Степана доставили в лазарет.
Он остался жив. Бог услышал молитвы его родителей, да и молитвы самого Степана тоже. «Вы слишком много ходите», – услышал Степан заботливый голос сестры Милосердия. «А вам пока поберечься надо. Кстати, вас переводят в другое отделение». Она взглянула на листок бумаги и добавила: «На первый этаж, 3-е отделение, палата 7-я, койка 13-я». «Вот как!» – усмехнулся Степан. «Надо же, какая неожиданность!» «Вас, наверное, беспокоят числа 1, 3, 7 и 13?» – спросила медсестра. «Да что вы, сестричка! Числа как числа! Я даже вам быстренько о них расскажу. Знаете, число 1 означает единого Бога, одного Спасителя Иисуса Христа и одно спасение. Сестричка, а вы верите в Бога? Верите в Иисуса Христа?» Для сестры Милосердия этот вопрос был очень важен. Наверное, точно так же спросил бы и ее отец, если бы был жив. Она подавила подступившие слезы и отвернулась, чтобы уйти. «Подождите, ведь я еще не закончил истолковывать числа», – остановил ее Степан. Следующее число, 3, напоминает о святом триединстве Отца, Сына и Святого Духа. На 3-й день воскрес Иисус Христос. И часто трижды Бог призывает человека к покаянию. А о числе 7 я могу сказать вам, что святой апостол Иоанн на острове Патмос пишет послание к 7 церквям. 7 светильников стоят перед Господом. И еще 70 по 70 раз мы должны прощать врагам и обидчикам. И как хорошо, что у меня будет койка под номером 13. У Иисуса Христа было 12 апостолов, учеников. А потом еще и апостол Павел, призванный позднее. Ведь правда, сестра, это хорошие числа. Да откуда вы все это знаете? Вы прямо как настоящий проповедник и богослов. Вы, наверное, революционер? Спросила сестра Милосердия. Нет, сестричка. Но я сторонник той революции, которая совершается в человеческом сердце. Эта революция бескровная и никому не приносит зла. С помощью Иисуса Христа она помогает победить сатану в нашем сердце. А он не хочет признавать своего поражения и всеми силами сопротивляется. Но наш Спаситель Иисус Христос сильнее, чем древний искуситель. Он умер за нас, чтобы освободить нас от власти дьявола. Вы знаете, молодой человек, я дочь священника, но такого я от отца никогда не слышала. Не слышала этого и в церкви. Спасибо за ваше объяснение. Люба на деле была милосердной сестрой. Она старалась помочь каждому, если не делом, то добрым словом. «Данила, вы обязательно поправитесь», – сказала она лежащему в самом углу так называемому бунтовщику Даниле Разину. «Как вы назвали меня?» – удивленно спросил раненый Андрей, забыв, что теперь его зовут именно так. «Откуда вы взяли, что мое имя Данила?» «Да ведь так в вашем паспорте написано. Санитары доставили вас с площади, где были беспорядки. Вы, видимо, из бунтовщиков?» «Нет, сестричка, я не имею к ним никакого отношения», – ответил Андрей. А Степан в первые дни своего пребывания в 7-й палате и на койке номер 13 чувствовал себя плохо, значительно хуже, чем на 2-м этаже. Санитар качал головой. Не зря раненые всеми доступными способами добивались того, чтобы оказаться на любом месте, только не на 13-м. Но потом Степану стало лучше, и ему захотелось увидеть друзей из своей прежней палаты. Вспомнил он и Данилу Разина с лицом своего, вероятно, уже умершего друга Андрея. Степан опять пошел наверх.
В этот раз друзья наконец узнали друг друга. Какая же это была радость! Но наговориться они не успели. За окном послышались крики и выстрелы. Повстанческие группировки не утихомирились, а регулярная армия уже не справлялась с бунтовщиками, которые называли себя красными. И уже недалеко было то время, когда разрозненные группировки объединились и провозгласили, что создана Красная армия большевиков. Со временем большевики и захватили власть. А пока, после подавления очередной волны беспорядков, было объявлено, что госпиталь эвакуируется дальше на восток. Продолжение следует.